улучшение на 100%. Распаковка Ты шек. меня снимаешь. Пошло? Я снимаю. Я тебя стесняюсь, папа. Короче, я не знала, что надо это объяснять людям, но, наверное, надо объяснить. Есть антисептик, актинисепт, которым я предварительно как начинаю обработку, обрабатываю, что ты делаешь? Сюда смотри. А ты смотришь. Я тебе рассказываю. Которым я обрабатываю платформу, не знаю, где у меня лежат медикаменты. Руки обязательно, руки все. Потом обрабатываю двое пар ножниц. Вот таким вот способом. Ложу на стерильную салфеточку, посмотрите. Салфетка марлевая, медицинская двухслойная, стерильная. Ложу на эту салфеточку. Погнали вторые ножницы. Почему не из хирургической стали? А, ну, кстати, с хирургической стали эти ножницы. Они просто сами по себе Нет, они- хирургические, но они же со стали, это в медтехнике купленные ножницы. Это же в медтехнике, их ножницы. Да? Но они просто не хирургические. Почему? Потому что я не хирург. Это обычная сталь. Да нет, Там написано стальный стыл, наверное. Ну, стальность это типа нержавеющая. Вот и все. не знаю. Но подарил нам их медик. Подарил медик. Сегодня я беру, как говорят, возьмите салфетки, как это там написали, впитывающими в подушечками. Беру салфетку, которая априори впитывающая подушечка, прям вся. Мипилекс Лайт. Куда ты смотришь? Смотри Ну, в смотри, камеру. куда. Возьму сеточку сегодня от Рауман с серебром. Серебряная сеточка. Нам по счастливой случайности привезли таких две за миллионы. Миллионы злотых с Польши привезли. Мипитель обычная сеточка. Ну и Мипилекс обычная. Специализированные мази. На меня смотри, чтобы тебе удобнее было. Мазь Эподерма. Это мазь от компании Мельники, специально разработанная. Ну, не знаю, для наших, не для наших, но нашим детям подходит. Дорого-богато. Такая мазь с Германии привезли. Нормально подходит всем, не знаю. Цинковая. Для ран подсушивать. Стерильные салфеточки я показала. Бинтики, вот, индивидуальная упаковочка. Не стерильно, наверное, не стерильно. Ну, бинтики, не знаю, как у вас там, у нас не стерильно это все дело. Так, ну и все, и ватные диски. Не стерильные. Не стерильные, которые все говорят, что это очень-очень плохо, что не стерильное. Ну, извините, ну, это все-таки... Почему не прокипятила? Что, ватные диски не прокипятила? Паровой баня. Паровой баня. Надо было руки еще прокипятить. В Кипятке. Вот. Всё, выключай. Так, снимаешь? Вот наше поврежденное колено, где был огроменный пузырь. Вот оно сейчас так выглядит. Наверное, прошла неделя, может, чуть больше. Мария болела. Вот, сильно я ее не перевязывала, не купала, потому что была высокая температура. Ну, вот так вот мы ее, скажем так, за неделю довели до такого состояния. Вот, я думала, что будет хуже, но температура нам помогла. В этом плане подсушила раны. Вот. Дальше хочу показать, какое у нас колено второе. Тут все похуже. Здесь вот надо это снимать. Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое, если бы я знала, что это такое, но я не знаю, Это что это такое. Но это корка, притом инфицированная. Надо ее снимать. Сейчас я буду ее снимать очень так тщательно. Вот. То есть получается, что вот это колено мы хорошо сработали с ним, а это колено было меньше к нему внимания, вот поэтому оно такое, конечно, и появилось. Я сейчас сниму, покажу, как оно будет выглядеть без этой корки. Давай. Так, ну, мы сняли большую такую, как это, очаг такой большой с инфицированной. Вот я хочу сейчас антисептиком пройтись. Машка, потерпи. Хорошенечко пройтись антисептиком. Терпи. Ну, холодно. А чего плакать-то? Чего плакать? Ну, холодная, да, что делать? Все, и чуть-чуть пройтись и поснимать все, что я смогу. Вот это зеленое поснимать. Нормально все? Гладят тебя ваткой. Все нормально? Ну, сильно я тут не сняла ваткой. Ну, сейчас попробую. Все равно надо будет снять всю эту желтизну отсюда. Сейчас я почищу. Боишься? Почищу коленку и покажу. Не как бойся. она будет. Давай 5. Дашь 5? Ну все. Ой. Так, сильно я не пообрезала. Что смогла, то обрезала. Всю вот эту там зелень, желтизну. Мазь с сеточкой. Так, ну и пошел Мипилекс Лайт. Повязка со впитывающей подушечкой.
Достань пальцы изо рта. Объясни, что ты делаешь. Вот Что это я вот. делаю? Ну, как будто, типа, всем понятно. Ага, ну да, она А режет, я чтобы лучше говорила, было. ну, Раджа, я А. прорезаю здесь с краешку, чтобы оно лучше прилегало и чтобы Маше было комфортнее ходить. Оно тогда более-менее становится гибче. Вот. Так, ну и сюда у меня еще пойдет вот, наконец-то, что-то стерильное. Салфетка стерильная, я ее взяла в руки, она уже не стерильная. Почему не с перчатками? Ну я же говорила, почему не с перчатками. Нет, не говорила. Я без перчаток, потому что специфика данного заболевания такая, что когда ты в перчатках, ты не можешь чувствовать пузырь. Это раз. Во-вторых, очень... Перчатки такое, они сделаны из латекса. И когда ты берешь ногу ребенка, потому что дети же рождаются с этим заболеванием, и дети грудные, маленькие, они могут дергаться. И ты, когда в латексных перчатках, все прилипает. Это раз. Кожа, я имею в виду. А нам такого делать нельзя. То есть должно все быть такое очень легенько, потому что чуть больше ты где-то передавишь рукой, если кожа где-то что-то зацепится, то у нас кожа пойдет пузырить. Вот. И момент еще такой, что мы мажемся разными мазями и накладываем разные салфетки. То есть получается, что если, например, здесь мазь положила цинковую, мне дальше что? Надо менять перчатки, получается? По ходу, по идее, мне надо поменять перчатки и дальше заниматься уже другим. Ран очень много, это не одна рана, где можно там в одних перчатках работать. Это мне надо каждую ногу, каждую там ступню одевать новые перчатки. Или или люди, наверное, предполагают, что вот я перчатки потом опять обработала антисептиком. Во-первых, это очень много времени, я не знаю. Я спрашивала у многих наших родителей, у которых детей с синдромом бабочки, никто не носит перчатки. Это неудобно. Ты не чувствуешь кожу ребенка, не чувствуешь пузыри. Такая специфика заболевания. Да, может быть, это и нужно с точки зрения медицины, но медицина нас единственное, чем научила медицина, это обрабатывать. А дальше мы уже как вам удобно делаете. Вот мы и делаем, как нам удобно и как нам подходит. Вот и все. Ну, просто одно дело, когда ты без перчаток 1,5 часа перевязываешь, а с перчатками 2,5. Ну, так 2 перевязки в день, это уже 5 часов в сутки. Просто, перевязки. Да тут дело именно в том, что ты не чувствуешь кожу ребенка. Тут же надо чувствовать. Это ж необычная кожа, это кожа булезника. Это надо понимать, что бывают плоские пузыри, Смотри, какие ножки прикольные. которых ты не видишь. Ты должна это прощупать все. А что такие ножки прикольные? А что, не прикольно? Ну, когда такое было? А? Когда такое было, Маша? Да. Мария, да, я Не дергайся. Вот, я обрезаю вот корочки вот эти сухие. Ты расскажи о том, как ты обрабатывала ноги, что у тебя нога такая светлая. Да точно так же, как и везде. Наверное, с перчатками и, наверное, спиртом поливала, там, макала все. Спиртом, черным чаем, Чередой. чередой, голубикой, что мне только не советовали. Положи, Маша, ножку мне сюда. Вот. Все как колено, короче. Все как колено, да. Берем, сейчас постараемся убрать это. Мы не будем рвать. Обрежем то, что сможем. Тише. Ну все. Тише, Мария, не дергайся. Вот, вы представляете, насколько такая вот работа медленная, кропотливая, обрезать все корочки, еще плюс ты в перчатках, еще тебе эти перчатки нужно постоянно переобрабатывать или переодевать. Я не знаю. Спокойно. Ребенок маленький, постоянно приходится успокаивать. Мне, наверное, надо выключить мультики. Ты сильно разошлась. Спокойно, веди себя. Это сухая корочка, я просто обрежу. Постоянно надо вот ее успокаивать, что это сухая корочка, я просто обрежу, Маша. Не будет там больно, ничего там больного. Мария. Ну все, я мультики выключу. Да. Терпи туда. Ну, молодец. Вот и все, чего ты так переживала, вот и все. Я что, ничего там не обрезаю, я тебя обрезаю только здесь, на этой ножке. Но я не буду это обрезать, это корочка, пускай она сама отходит. Здесь я буду использовать эпидерма просто для увлажнения. Он такой, как вазелин. Так, беру салфеточку. Так, защитим пальчики. Почему ты не перевязываешь поперек пальцев?
Поперек пальцев, а нам не надо. Я боюсь перевязывать поперек пальцев. Нет, ну потому вот, что вот может- между. Я понимаю, между пальцев, чтобы пальцы не срастались. Ну, Я не перевязываю так, потому что, во-первых, я очень сильно боюсь так перевязывать. Если бы у нас была с этим проблема, я бы, может, и перевязывала. На сегодняшний день у нас проблемы срастания пальцев не стоит. У нас все пока с ними нормально. Боюсь перевязывать между пальцев, тем более на ноге, потому что боюсь, что может пережать. Нитки все-таки есть нитки, и оно может натереть, может пережать, и тогда у нас проблем будет гораздо больше, чем то, что мы хотим избавиться просто от того, что мы там придумали себе, что оно может срастись. Естественно, если там, например, на пальце у меня пузырь, то я его, конечно, обрабатываю и обматываю там пехокрепом, да, самоклеющимся бетоном, то есть изолирую этот палец от других пальцев. Но сейчас у нас такой вот, именно на этой ноге, такой проблемы у нас не стоит. Что-то ты разошлась, Маша. Ты так обычно себя не ведешь. Сиди, смотри мультик. на камеру работает. Ну, дай. Так, это вот у нас это наша коленка это. Вот, оно, видишь, как хорошо подзажило, даже очень удивительно. Почему так? А я тебе скажу, почему. Знаешь, почему? Температура была. Высокая температура. А вот так вот температура влияет на детей с синдромом Она бабочки. болеет Температура. 4 дня, и что? И прям за 4 Да, дня вот у нее... Да, вот... да, да. Да, Температура очень сильно влияет на заживление. Я не знаю, как это работает, но это не первые, это не только мои, скажем так, наблюдения, это наблюдения многих мам. Они говорят, да, что при температуре состояние кожи становится лучше. Вот такие. Ну прям так сходит. Ну да, как видишь. Что-то Маша не орет. Это все. Сюда мы тоже сейчас выкидываем эту муку. Сюда мы тоже с серебром повязку положим, потому что я все-таки переживаю, что может случиться у нас инфицирование. Как на той ноге, мне эта ножка совсем коленка мне там не нравится, я буду за ней следить, потому что она такая совсем какая-то плохенькая. А здесь вот на таких вот, еще пока не подживших, уже затягивающихся рамках, чуть-чуть открытых, мы сделаем повязку с серебром. Ну, предупредить, скажем так. Ничего страшного, если она там полежит парочку денечков. Так, и именно на эти рамки, которые открытые, я мажу цинковую мазь. А вокруг, то, что не повреждено, я мажу эподерм. Так, ну и мипелекс. Так, ну и сюда опять же стерильную салфетку прям целиком. А почему полную? Чтобы больше сохранялось, чтобы было, ну, как подушка. Так, а там все заземчено. Все нормально. Торопишься с ним, только получается. Ты снимаешь еще? Да. Для таланта нужно двое. Да уж, что может быть лучше коктейля? Два коктейля, подмышками. Почему ты не попросишь официанту включить кондиционер? Так, переходим сюда. Это лучшее событие, которое может случиться в жизни. Только представьте, сходите в кафе и говорите, мне методический лидер и еще 2 подножку подруги. Я бы назвала свой коктейль фантастический коктейль Фелисити. Надо подготовить номера. У меня нет номера. Я знаю, какой номер у меня. Я исполню новую песню. У меня нет песни. Я перечислю факторы климата и увеличения. Это слишком скучно. Подмышки замерзли. Итак, привет. Приготовься к моему выступлению. Это удивительная смесь катания на мотоцикле, летящихся палочек и, не поверишь, чья это я. Это мистер
Вот кашляет. Нет, не может, он не по себе. Ты еще не видел лучшую часть. Мистер Болтушка говорит, скороговорки, пока едем в Питер и пью воду. Все, не буду. Все, что смогла, то обрезала. Сейчас сюда положим повязочку. Не буду, я не буду. Ну все, ты мне надоел. Придумайте новый номер. Не страшно, этому все равно чего-то не хватало. Да, рассудка. Как песня начинается? Говори что-нибудь для подписчиков, а то они смотрят и все. Ну, говори, Да что что ты мне делаешь. Ну, Да что мне кладешь сеточку, нарезаешь, Так чтобы это было всё хорошо. одинаково. Это все одинаково. Я сюда, ну, я, может, это вырежу вообще, потому что сильно долго. будет. Майску вот так вот кладешь на сеточку. Ну, сеточку. Раньше клали на мипилекс, я помню. По-разному мы и так пытались, и так пробовали. И По-разному. сеточки, и без сеточки. И сеточкой, да, и без сеточки. Разные сеточки, разные, не знаю, там, мази, крема. Так, сяк. Леди и джентльмены, то есть Мигель, смотрите мой новый номер. Я летаю, жонглирую просроченными йогуртами, а то мячиком на нос. Йогурты просрочены, а вот номер свежачок. А теперь эффектный финал. Рассчитаю разных длинных останков, балансируют просроченным тортом на голове. Надо бы сходить за продуктами. Теперь я синий треугольник. Не стоило вас время и пространства. Все равно впечатляет. Я умею рвать только свои штаны. Мигель, фонку стола покрывается. Что это делать? Не туго наша? Нормально? Чего-то не хватает. Че молчишь? Развлекай людей. Я же тебе сказала, если не так, что, во-первых, она будет маленькая. Во-вторых, я сильно много говорить не буду. Все одинаково, что развлекать? Будет у меня разговорное видео, буду развлекать. Трансляции. Я не знаю, что в трансляции вообще делать. У меня уже 3000 подписчиков. Да. Даже кто и придет. Так, ну все. Эта сетка нам не понадобится. Потому что все у нас там уже нормально. Так, Марусенька. Это вот после перевязки вот надо показывать, Это еще перевязка не закончена. что остается. Это вот то, что вот. Давай, что там, рука? Поднимайся.